Я себе заказал из тачки два метра. Я машинку заказал. А я Барби а заказала. А я хочу, чтобы дед... дед, Мороз мне подарил. Дед Мороз мне подарил конструктор Маквин. Я хочу, чтобы мне дед Мороз подарил замок. Для ковы. И я хочу. Я хочу, чтобы Дед Мороз мне на радиоуправлении вертолет купил, подарил. Как он тебе его подарит, знаешь? Через... через открытое окно. Я хочу, чтобы мне Дед Мороз пронес замок такой ляльковый. Я тоже хочу. И вот я... той. Я буду спати, то я буду залишати завжди відкрити вікна, бо буду думати, що він буде приходити часто і Снігурочка. Мені теж через окно принесет замок. А я хочу, щоб мені Дед Мороз принес мішомік, він мені теж принесе через окно шаудачиков і замок. Я хочу, щоб мені Дед Мороз принес куколку. Я одевал для меня. Я хочу, чтобы э, дед Мороз мне подарил хомячков. Нет, игрушечных. Я хочу, чтобы мне дед Мороз подарил, э, подарил э, куклу с э, замком, и Барби с замком и, и котик у него был. Хочу с, с беленьким и с чтобы у меня была машинка на поле управления. Хочу телефон. И хочу еще. Хочу учиться на скейте кататься. И еще хочу, чтобы все было в порядке. И все люди были счастливы.